Всем привет! Вы на канале Dasha Models, и я сегодня буду строить машину с закрытыми глазами. Ведь этот КАМАЗ уже, наверное, 4-й на моем канале, так что давайте следить за тем, как я его соберу и каким цветом я его сделаю. И я думаю, что вам очень понравится, ведь этот прототип вы можете видеть практически каждый день на любой трассе. Итак, поехали! Итак, передо мной обновленная коробка набора от АВД. Это КАМАЗ 5-го поколения. Чем-то напоминает даже Mercedes. В общем, это довольно современный КАМАЗ, который довольно часто вы можете увидеть на улицах. Я, например, их частенько вижу. Наверное, это довольно популярная модель на современных автодорогах. И интерес этого набора, потому что, во-первых, обновили коробку, тут изменился задний фон. Если вы знаете, где находится Харбор Центр, то напишите, в каком городе, возможно, колесит этот КАМАЗ, скорее всего, с какими-то канадскими номерами. А купить все необходимое для моделизма вы можете в магазине «Модельная лавка». Там вы всегда сможете найти свежие модели от АВД и не только. А еще там гибкая система скидок и очень удобная доставка. А применяя этот промокод для своей первой покупки, вы сэкономите 500 рублей на свой первый заказ и заодно поддержите регулярность выхода моих видео. Ссылочка на магазин и промокод есть в описании к видео. Интересные мечты камазчан. А основное обновление этого набора коснулось не самого набора как такового, а то, что в наборе появились вот такие инструкции по окраске. Здесь их два варианта. Значит, это белый КАМАЗ и зеленый КАМАЗ. Помимо инструкции по окраске, тут также указано, как красить кабину и как переводить декали. И, собственно, схема расположения декалей это тоже показана довольно четко и интересно. Также тут указаны цвета, которыми красится машина. И тут используются краски от Мачете. Соответственно, их индексы вы можете увидеть на этих кружочках. Так что это довольно хорошее обновление. И давно не хватало вот такой инструкции. Ну, в КАМАЗе, наверное, в принципе, мы КАМАЗы довольно часто видим на улицах. И, соответственно, примерно представляем, что как красятся колеса. Тут, вот видите, черный центр. Не у всех это так. Вот. А какие-нибудь редкие модели каких-нибудь экспериментальных КАМАЗов или ЗИЛков, в тех наборах именно и потребуются эти инструкции, они будут очень даже кстати. Ну а на обратной стороне коробки довольно много разнообразных КАМАЗов. Тут есть и экспериментальные, и также КАМАЗы 4-го поколения, ну и также отдельно тягач. И почти все у меня есть в коллекции, кроме, наверное, вот этого экспериментального. Так что давайте приступать к сборке. Ну а больше моих фото и видео вне моделизма вы можете найти на моей страничке на Boosty. Там вы также сможете поддержать мою деятельность и попасть в титры к видео. Ссылочка на Boosty есть в описании к видео, так что тоже рекомендую подписаться еще и на мой Telegram. Там оперативно выходит информация о моих новых видео на канале Dasha Models и Dasha Technic. Ссылочка на Telegram есть тоже в описании. Вначале я обязательно загрунтую модель, и только после этого я принимаюсь за окрасочные работы. Именно этот КАМАЗ будет в цветах логистической компании Итеко. Не знаю, специально или нет, но у спиртовых красок Мачете есть специальный цвет Deep Green под индексом G8031. И это глубокий зеленый, и он идеально подойдет для зеленых тягачей, которые примелькались на отечественных дорогах. И, кстати, Deep Green – это глянцевый цвет, и при желании глянцевость можно усилить полировкой. Тягач я условно поделила на кабину, салон, шасси, бороду облицовки и прочие детали. Так мне будет проще окрашивать модель. АВД поменяли дизайн коробки с моделью, но и сам прототип КАМАЗ тоже заметно поменялся со временем моей работы над ним. А таких КАМАЗов я собрала аж 3 штуки, причем эти модели особенно популярны среди моих заказчиков. В самом начале я построила этот синий тягач для себя. И согласитесь, что дизайн К5 довольно яркий, и он довольно интересно смотрится на полке. И время ручных работ. Модель КАМАЗа 5-го поколения сложна именно наличием большого количества работ кистью. На шасси мне надо поработать только над глушителем и двигателем. Кстати, после моих многочисленных видео про этот грузовик мне написал мой зритель, который занимается сервисом этих грузовиков, и сказал, что на видео я неправильно окрашиваю декоративную крышку двигателя. Ее надо окрашивать в фирменный камазовский синий цвет. Тут я это и сделаю.
А вот тут началось самое сложное. Мне надо поработать над экстерьером машины. И проблема в том, что все эти решеточки и молдинги даны не отдельными деталями, а являются частью кабины или бороды облицовки. Так что тут понадобится потратить немало сил на проработку мелких деталей. Благо АВД дают подсказку в виде инструкции по окраске, и мне не надо постоянно лезть в интернет за уточнением деталей. Поработаю над салоном, и он у меня будет богатым в коричневом цвете, как у выставочных экземпляров, и такой салон будет лучше виден на собранной модели. И время поработать с суперклеем. Я отдельно окрасила бензобаки и их декоративную защиту, и теперь окрашенные детали я приклею на раму при помощи суперклея. После видео об этом синем тягаче посыпались заказы на другие модели тягачей, и всего потом я сделала 2 тягача. Оба они белые, один не очень грязный, а второй очень, а герой этого видео уже 4-й по счету тягач. И теперь эту модель от АВД я могу собрать даже с закрытыми глазами. А КамАЗ на Медне отметил очередную круглую дату. Из конвейера сошел юбилейный автомобиль под номером 2 500 000. И им стал сидельный тягач КамАЗ 54901 семейства К5. Магистральник 5-го поколения, выпускающийся с 2019 года. Локализация, беспилотники – это все про него, про К5. Локализацией или же импортозамещением в России принято обзываться. Это ругательное выражение, обозначающее, как правило, либо обман, либо снижение качества, либо в тандеме. Уж слишком долго нам рассказывали об этом феномене российской экономики, и в 3 случаях из 4 существующим лишь на бумаге, в тех самых знаменитых презентациях. Однако КамАЗ в случае с К5 действительно локализовался и заместил, запланировав полностью перейти на импортозамещенную, то есть независимую от недружественных поставщиков работу в январе 2023 года, а в феврале перешел, а к маю отгрузил клиентам уже 1000 машин, при условии, что в прошлой жизни их собиралось 150 штук в месяц. А ведь у обновленного по ситуации тягача более 2000 замененных компонентов. И как ни крути, а результат налицо. К маю 2023 года с конвейера ежедневно сходило до 30 автомобилей. И простая арифметика подсказывает, что это более 600 машин в месяц. Или же это в 4 раза больше, чем до вынужденного импортозамещения. Де юра кабина от Mercedes Actros и разработанный вместе с Liebherr мотор и российская сборка с высоким уровнем локализации должны были сделать КамАЗ 54901, если уж не однозначным, но логичным выбором для активно обновляющих железные парки отечественных логистов. Но гладко было только в тех самых презентациях, которые тоже имели место быть. И уже в начале 2024 года клиенты начали активно жаловаться на машины. Число рекламаций выросло на треть. Большие камазовские боссы списали проблемы на болезнь роста и прикрылись от высочайшего гнева традиционными «сделаем выводы». Нестабильное качество компонентов, низкоэффективное взаимодействие подразделения, низкая вовлеченность персонала в деятельность по повышению качества выпускаемой продукции. И сотрудникам, как обычно, досталось по 1 число. Недостаточная квалификация привлеченных специалистов и недостаточное знание технологических процессов снизили показатели технологической дисциплины. Это пишет корпоративная газета «Вести КамАЗа». Мне также нужно окрасить поворотники и огни автопоезда в нужные цвета, а маркером цвета хром я окрашу буквы КамАЗ на передней части кабины. Впрочем, критика – дело полезное, и начальство приняло волевое решение потратиться в 2024 году на улучшение качества семейства вообще и КамАЗ 54901 в частности, а глобальное повышение ставок утильсбора поставило очередную подпорку под подкачнувшееся восприятие отечественного грузовика. К5 снова становится фактически безальтернативным на фоне роста цен и откровенной инфантильности китайского привоза, который готов только продавать и точка. Смывкой выделю рельеф головастика. Я не хочу делать тягач грязным, поэтому смывкой я обозначу только детали тягача и аккуратно уберу излишки. И мне остается только поставить жеребца на свое место. Поработаю над прицепом, и это огроменная баднурина, так что грунта и краски на нее ушло довольно изрядно. И сейчас я прячу предыдущий труд за красочными масками, чтобы оставить задние двери прицепа белыми, и наношу основной зеленый цвет, точно такой же, каким я и красила сам тягач.
И мне также надо было окрасить замки на бортах прицепа и выделить их смывкой. И сейчас самое сложное. Мне надо приклеить на свое место огромную декаль с обозначением компании Итеко. И проблема в том, что такие большие декали могут порваться или же дать рельеф. Но тут все обошлось. Хоть и декаль получилась слегка глянцевой, но потом я ее просто задула из аэрографа матовым лаком. И вот такой тягач у меня получился. И мне очень понравился оттенок, он прям точно повторяет тот оттенок, который использует фирма Итеко. Надеюсь, вам понравилось. До новых встреч. Пока-пока.